Разжигание огня на своей территории – привычное действие любого дачника. Костер может понадобиться как для отдыха на природе, так и для мероприятий по уборке, сжигания листьев и мусора. Однако недавно появились новые правила пожарной безопасности, которые ограничили использование открытого огня на своем участке. Стоит сразу определить, что жечь костры на своем участке можно. Только стоит соблюдать некоторые правила. Правила ужесточаются каждый год. Это обусловлено количеством пожаров. Согласно статистике МЧС России, количество возгораний, происходящих на земельных участках, растет из года в год. Одной из основных причин возгораний служит неосторожное обращение с огнем. Люди пренебрегают правилами безопасности. Это чревато тяжелыми последствиями. Поэтому крайне необходимо следовать букве закона. Это убережет вас от пожара и штрафов. Теоретически разводить его можно, но только в специально оборудованном месте. Это должна быть яма глубиной не менее чем 0,3 метра и диаметром не более метра. Кроме того, надо выдержать такие расстояния: не менее 50 метров до ближайшей постройки, 100 метров от хвойного леса или отдельно растущих хвойных деревьев и молодняка, 30 метров от лиственного леса или отдельно растущих групп лиственных деревьев. В радиусе 10 метров должно быть убрано все, что потенциально может загореться: сухая трава, ветки и тому подобное. Рядом с костром обязательно кто-то должен находиться и иметь с собой первичные средства пожаротушения. Это огнетушитель или хотя бы ведро с водой. Как можно разводить костры на 5 сотках? Мангал или бочка – это и есть те самые металлические емкости. Если огонь разводится именно в них, действуют менее жесткие правила: до построек не менее 5 метров. Горючих материалов типа сухих веток вокруг мангала или металлической бочки для сжигания мусора не должно быть в радиусе 2 метров. При этом следить за огнем, иметь первичные средства пожаротушения или держать наготове ведро с водой. Есть и дополнительные ограничения. Открытый огонь нельзя разводить на торфяных почвах, если на территории действует особый противопожарный режим. Если МЧС предупреждает о приближающихся неблагоприятных погодных условиях и сильных порывах ветра. Под кронами деревьев хвойных пород, в дырявой металлической емкости, из которой огонь может пробиться сквозь дыры наружу. Также запрещено разводить костер при скорости ветра, превышающей 5 метров в секунду, если открытый огонь используется без металлической емкости или емкости, выполненные из иных негорючих материалов, при скорости ветра, превышающей 10 метров в секунду. В соответствии со статьей номер 2004 КоАП РФ за нарушение правил пожарной безопасности на своем участке предусмотрены следующие карающие меры: штраф до 3000 рублей. А если нарушение привело к возникновению пожара, до 5000 рублей.